Привет, мы на канале Мисс Полина. Сегодня мы снимаем природу. Вот бабушка. Природа. Иди снимай природу. Нет, это не природа, Полина. Вот тут звоночки миллиард. А мы на площадке сейчас, на задней. Я здесь буду. Ой, ой. Это, кажется, береза. Бабуля, это береза? Нет, это твоя. Ты расскажи про деревья какие. Ладно. А это что? Нет, вот это. Я не вижу, что я буду у тебя ходить. Иди сюда. Ладно. Вот это что? Ну, я не знаю, какая-то травинка. Вот береза за мной большая. Смотри, за мной какая береза огромная. Ага. Огромная береза. Огромная береза. Елка. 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 Где? А, Маленькие клены. Рассказывай. ладно. Маме хотела, я площадку сначала поснимаю. Только четко проговаривай, пожалуйста. Ладно. Мы сейчас идем, ребята, на площадку. Вот такую классную. Это называется задняя площадка. Тут такие классные ступенечки. Напишите в комментарии, у кого есть такая площадка и ступенечки. Задом наперед, лежит, да-да-да. Ай! Залезаем. Ай! Ой, простите, ребята, я просто залезаю, поэтому я держусь так. Ай, простите, ребята! Ребята, мы идем за мороженым. Всем пока. Ребята, простите, но я не могу снимать мороженое, потому что бабушка не разрешает. Ну ладно, ставь лайк, подписывайся на канал Мисс Полина. Делайте комментарии. Всем пока.